Привет всем, кто нас смотрит. На канале Итон ТВ программа «Здоровье не купишь», и я ее ведущий, доктор Леон Агулянский. Этой проблемой страдают 40% мужчин и более 20% женщин. Причем страдают не они сами, а больше страдают те, кто находится рядом с ними. Как часто случается, что небольшое посапывание во время сна с годами превращается в сильное храпение, которое мешает окружающим. Сегодня наша тема – храп и как с ним бороться. У нас в студии гость, врач-отоларинголог, специалист по проблемам голоса и речи, доктор Максим Соколов. Здравствуйте, доктор. Добрый день. Итак, доктор, почему люди храпят? Во-первых, что такое храп? Храп – это, грубо говоря, шум, дрожание в основном мягкого неба. Если мы посмотрим в рот у каждого из нас, то есть зубы, потом язык, а потом перед тем, как еда проходит внутрь, она касается мягкого неба, где есть язычок, или по-латински, или греческий увуля. Вот это место, собственно, когда оно дребезжит, трясется часто, это то, что мы слышим как храп. При выдохе, при выходе... Иногда и при вдохе. Можно храпеть и на вдохе, обычно храпят все-таки на вдохе. Почему у одних дышат нормально, у других есть шумное дыхание, вот этот храп? Во-первых, мы делим людей на две возрастных категории. Дети и взрослые. У детей тоже встречается храп. У детей тоже встречается около храп. 12% детей могут храпеть. Да. И подход к детям и к взрослым разные подходы. И делим мы еще две категории важные. Человек, только ли он храпит, то есть только ли он шумит во время дыхания во сне, или он еще и прекращает дышать. Потому что, как вы правильно совершенно сказали, храп – это в основном та проблема, мы ее определяем, врачи ее определяют как психосоциальная проблема, когда страдает твой партнер, который с тобой вместе спит, или в соседней комнате, если акустика не очень... Есть случаи, что люди расходятся на этой почве. Да. Но обычно от храпа как такового человек не умирает, это не повышенный риск к чему угодно. И вторая группа людей, у которых кроме храпа есть еще и обструкция во сне. То есть они, грубо говоря, задыхаются. Неэффективное дыхание, скажем так. Совсем неэффективное дыхание. То есть я немножко пробую продемонстрировать. Человек храпит, на несколько секунд у него перекрывает дыхание, пока он спит. Очень, кстати, часто люди сами не чувствуют ничего. И через какой-то несколько секунд, 10, иногда 15 секунд, иногда даже больше, он вдруг начинает опять дышать. Это уже, так сказать, болезнь, и это уже повышает риск для самого пациента. Очень большая область органов могут быть подвержены. У таких людей повышается риск сердечно-сосудистых заболеваний, аритмий, инсультов, инфарктов, повышается риск импотенции. Человек в таком состоянии, если он действительно страдает от обструкции во сне, даже средней стадии, он просто не может нормально радоваться жизни. Он постоянно спит, он постоянно... То есть у него нет эффективного сна, эффективного отдыха во время сна. Кроме того, есть сообщение, что имеются и дегенеративные изменения в коре головного мозга на фоне неэффективного дыхания во сне. Да, но до того, как они разовьются, такие люди находятся в риске сделать аварию во время движения. Если они ведут машину, они... Но человек засыпает за рулем фактически. Или даже если он не засыпает, в нашем понимании, у него снижается реакция, у него снижается скорость реакции и так далее. То есть пациент... У людей определенных профессий это представляет серьезную опасность. Как для них, так и для окружающих. Как для окружающих, совершенно верно. Например, то есть пациент, который приходит ко мне в кабинет и говорит: доктор, я храплю, или меня жена послала, я храплю, конечно, первым делом, что я делаю, провожу ему полное обследование. Я смотрю ему нос, горло, делаю эндоскопию всей области, которую я могу увидеть, и посылаю его на
в лабораторию сна, на анализ сна. Там он спит одну ночь. Это либо в лаборатории делается, либо дома делается. Более точно это когда человек спит в специальной лаборатории. На него одевают сенсоры. Датчики. И через сутки, двое-трое у меня есть полный репорт, полная картина его дыхания в течение сна. Как он дышит во время сна, сколько времени он перестал дышать. Очень много параметров. Это отдельная передача, можно разговаривать об этом очень долго. И после этого мы еще раз встречаемся с пациентом и обсуждаем возможности коррекции, улучшения, терапии и так далее. Есть очень большой спектр возможностей помочь такому человеку. Как можно разделить, на какие группы можно разделить пациентов, которые страдают от храпа? Опять возрастной я уже сказал. Сейчас мы отдельно остановимся, как мы лечим, скажем, детей. Если мы говорим о взрослых людях, то здесь можно разделить людей с повышенным весом, у которых есть... С лишним весом. Грубо говоря, избыток жира на животе у мужчин, например. Это как этот жир может дойти до неба и до увра? Вот как, жир не ходит. Как только мы начинаем, я имею в виду мужчины, да, у женщин немножко другая структура. Как только мы начинаем наедать наш, вот это место, скажем так, любимый мамон, точно в это же время начинает откладываться слой жира в области шеи между мышцами. Это американцы проверили, делали компьютерную томографию, мерили сантиметры здесь, миллиметры здесь. Что это значит жир здесь? Это не то, что он висит и некрасиво. Он откладывается между мышцами и сужает просвет той самой трубки дыхательной, которая ночью и так сужена. Мы когда спим, у нас теряется тонус, слабеет тонус мышечный. Поэтому трубка, которая открыта, например, там, на 2-3 сантиметра в обычном состоянии, ночью она открыта на сантиметр. У человека, у это физиологически нормальное состояние. Это физиологическая норма. Если человек чуть-чуть уменьшил диаметр, то по закону Бернулли на сильном вдохе у него будет коллапс с падения этой трубки. Это как раз то, что вызывает апноэ, то, что вызывает прекращение дыхания во сне. У полных людей. В основном у полных людей. У людей, которые не полные, обычно у них нет апноэ, у них обычный храп просто. Это из-за структурных особенностей мягкого неба. Анатомические особенности, это может быть и с молодого возраста. Да. Я видел студентов, нас когда-то отправляли в колхоз на морковку, и мы все ночевали в огромном бараке. И среди нас были студенты, молодые люди 22-23 лет, которые храпели так, что весь барак слышал. Да. Значит, анатомические особенности не только мягкого неба, не только горла. Может быть нарушение в носу. Кривая перегородка, сильное искривление носовой перегородки, сильные, например, полипы в носу, например, то, что мы называем гипертрофия нижних носовых раковин. Любая механическая проблема в носу, которая мешает дыханию, ночью проявляется в том, что человек открывает рот, начинает дышать ртом. Просто больше раздражителя на мягкое небо, человек начинает храпеть. Храпеть по обычному механизму, как все остальные. Да. А есть ли храп, который образуется именно в полостях носа? Сам этот звук храпа. Да, может быть, когда, опять же, сужены носовые просветы, то это уже будет носовой шум, можно назвать носовой храп, можно назвать свист носовой, смотря у кого с какой скоростью продвигается воздух там. Почему частота случаев храпа возрастает с возрастом? Почему все-таки у пожилых людей это случается чаще? Мы теряем эластичность мягких тканей, мягкое небо провисает, вот эта вот трубка, которая нас держит, она становится менее структурно жесткой. Эта трубка становится более мягкой, более легко спадающейся. Поэтому возникает с возрастом храп. Вот интересный вопрос. Почему человек, который храпит, сам не просыпается от своего храпа? Просыпается. Если вы будете храпеть больше 70 децибел, то есть примерно, когда мотоцикл такой не очень мощный,
то можно проснуться и на этот храп. Да, мне вспоминается один случай, это было в Питере много лет назад. Госпитализировали пациента на операцию в урологию, и он попросился оставить его в коридоре. Скоро, он был полный мощный такой пациент, вскоре стало ясно почему. Потому что он храпел так, что медсестры боялись по коридору пройти мимо него. И он, в общем, сорвал работу во всем отделении. Но, тем не менее, большинство ведь спят или начинают храпеть, не слышат своего храпа, пока сосед по койке не подтолкнет локтем. Почему это происходит? Ну, мы так глубоко спим, что часть шума нас не будет. Но если захрапеть очень сильно, иногда мы просыпаемся, иногда пациенты просыпаются сами. Одному это нужно 65 дБ, другому 75. Это личная чувствительность слухового аппарата. Вы говорите, что пациента, страдающего от храпа, вы подвергаете некоему стандартному обследованию с вашей точки зрения отоларинголога. Какие находки могут быть, ну, кроме искривления перегородки носа? Что еще можно найти? Как причина? Увеличенные гланды, например. Про сильно опущенное мягкое небо, удлиненный язычок. Корень языка гипертрофирован, раздутый. Есть у нас еще одна гланда, одна из гланд дополнительных, которая находится на корне языка, она тоже может быть увеличена. Довольно редкая патология, когда надгортанник теряет свою эластичность и тоже начинает там трепыхаться внутри. Очень редко, когда есть проблемы на уровне голосовых связок. И совсем редко, когда проблемы еще глубже в трахее уже. Когда спадается трахея во время из-за такого мощного вдоха не держит хрящи трахеи. Ну, скажем, к вам пришел мужчина в возрасте старше 50, который недавно начал храпеть. Он не такого размера, не такого веса, чтобы ему рекомендовать сейчас сбрасывать 20 килограмм. Это не его проблема. Но его супруга жалуется, что он сильно храпит. Это вызывает социальную проблему, как мы говорили. При физикальном обследовании, эндоскопическом обследовании вы не нашли отклонений, которые можно было бы коррегировать. Какие рекомендации можно дать такому человеку? Ну, во-первых, я по-любому порекомендую ему сделать лабораторию сна. Допустим, мы выяснили, что у него там очень слабая система, слабый уровень нарушения сна, слабый уровень обструкции, то есть нет опасности для жизни. Есть нехирургические, есть хирургические методы коррекции, лечения, помощи и так далее. Значит, во-первых, можно попытаться поменять ему биомеханику челюсти. То есть, если я сяду перед камерой, чтобы было видно, например, у меня челюсть сейчас сзади убрана, я могу ее выдвинуть кпереди, таким образом освобождая несколько миллиметров между корнем языка и задней стенкой, таким образом чуть лучше, чуть больше воздуха во время сна. Это то, что мы делаем у пациента, потерявшего сознание, выпрямляем дыхательные пути поднятием подбородка. Да, да. Но это что, нужно человека приучить, чтобы он привык? Нет, его нельзя приучить. Есть специальные зубные, даже не знаю, капы, девайсы, шины съемные. Шины и так далее. Когда специально делается очень в профессиональных лабораториях, подбирается, выстраивается протез, который ты одеваешь ночью, и он выдвигает челюсть кпереди таким образом, чтобы открывалось дыхание во время сна. Примерно год, как минимум, нужно с ним спать, тогда есть шанс, что биомеханика вот этого вот челюстного сустава. Мышцы запомнят это мышцы положение. И суставы запомнят, и, может быть, будет не нужно. И некоторым это помогает, и помогает на всю жизнь. И тогда всю жизнь человеку нужно с этим устройством спать. Привыкают к этому, обычно привыкают. Это подбирается индивидуально, так, чтобы он не мешал нигде, ни губы, ни зубы, ничего не повреждалось. А что насчет высокой подушки, высокого положения головы? Значит, если уж поднимать подушку, то поднимать не подушку, не вот так делать, а поднимать от подлопаток и выше. Так, чтобы человек чуть выше спал. Это не факт, что поможет. Уж если делать, то тогда привязать на спину теннисный мячик, чтобы человек лежал не на спине, а чтобы теннисный мячик мешал ему, он постоянно переворачивался на бок. На боку мы храпим меньше, чем на спине.
Но опять же, это... Есть люди, которые применяют такой метод? Да, есть. Это самый простой метод. Самый простой, дешевый метод. Но как раз вот где человек больше храпит, опять же, показывает лаборатория сна. Там видно, они меряют, сколько времени ты храпишь, сколько ты спишь на спине, сколько ты спишь на одном из боков, и сколько процентов от этого есть храп, и сколько процентов от этого человек перестает дышать. Это все видно и показывает. Есть еще дополнительная методика, так называемая маска CPAP. Одевается либо на нос, либо на нос и на рот, с повышенным давлением на вдохе. Таким образом, создает некоторое сопротивление при выдохе. Препятствует спадению, если на вдохе. Он препятствует спадению на, вот на этом, во время вдоха, спадению всей этой структуры. Эффективно очень. Предупреждает операция. При том, что человек дышит обычным воздухом, это никакая не дыхательная смесь. Никаких дыхательных смесей. Но маска должна прилежать очень плотно к... Да. Есть огромное количество фирм, которые делают эти аппараты и маски и так далее. Каждую можно подобрать. Проблема в том, что около половины населения не могут с ней спать. Они ее срывают ночью, это мешает партнерам и так далее. Самый лучший вариант, когда оба храпят, да, оба партнера храпят, тогда нормально. Одна и та же машина, две маски, очень душевно. Или просто смотрится. В барокамеру их положить, чтобы... Нет, барокамера не поможет. Тут нужна маска. Это то, что называется нехирургические методы коррекции. И есть целая отдельная область хирургии, сомнохирургия или ронкохирургия, которая занимается вот этими методами хирургической коррекции для храпа, для нарушения сна. Это отдельный метод, отдельная тема. Это можно долго говорить. Я вкратце скажу. Во-первых, если есть проблема в носу, коррегируется перегородка, турбины или носовые раковины, если там есть полипы. Легкая амбулаторная достаточно несложно. Если есть, не дай бог, опухоли, иногда бывают, онкология всей этой области, соответственно, лечение соответствующее. У человека, у которого сильно увеличены гланды, мы делаем операцию на удаление гланд, пластику мягкого неба. Есть много техник с лазерами, без лазеров. Нужно знать как. Когда-то, когда начиналась эра лазеров, где-то в 80-е годы, тут же использовали лазер для того, чтобы легко подрезать язычок. То, что до сих пор для многих считается, как вот слышится как норма, нет, давно уже это не так. Далеко не всем, скажем так, очень небольшому количеству пациентов подрезать язычок действительно подойдет. Но большему и решит проблему, но это нужно знать конкретного пациента, для него подобрать метод лечения. Есть операции, когда мы удаляем язычную миндалину, есть операции, когда мы подрезаем и даже надгортанник, есть операции по выдвижению нижней челюсти кпереди, огромное количество процедур, включая самые крайние случаи, это трахеотомия, когда делается разрез, вставляется трубка в трахею. Это 100% решает все вопросы с sleep-apnea, с сапной во сне, но это самая последняя рекомендация пациента. Перед отрезанием головы. Да, где-то так. Ну, а скажите, пожалуйста, я видел в литературе огромные цифры, 40% мужчин, скажем, среднего возраста и старше страдают этой проблемой. Насколько часто пациенты обращаются и, скажем так, соглашаются на хирургическое лечение? Тут очень зависит от состояния пациента и от его параметров. Плюс еще один момент, насколько человек готов сам с собой заниматься. И до этих цифр я должен сказать, если человек в нормальном весе, как вы, например, вероятность успеха такой операции примерно 70-80%, что много для ронкохирургии, высокий процент. Если человек в избыточном весе, даже вот у меня, например, есть примерно 15 килограмм лишнего, уже резко снижается процент успеха до 40%, до 50%. То есть этот человек должен знать. Некоторые люди, в принципе, никак не готовы с собой ничем заниматься, не могут, не хотят и так далее. Да, соглашаются. Нет у меня статистики по процентам, но немалое количество людей проходит такие виды операций. На ваш взгляд, вот по вашему опыту, какой из видов оперативного лечения наиболее эффективен и какой из них вы наиболее часто предлагаете пациентам? Я индивидуализирую. Каждому пациенту,
отдельный То вариант. есть нет такого, что на первом месте какая-то процедура, которую вы предпочитаете? Нет. Очень индивидуальный Индивидуально. подход к каждому пациенту. После обследования в офисе, в клинике у меня, я очень часто людей с обструктивной апноэ беру в операционную на процедуру, которую мы называем sleep endoscopy, эндоскопия во сне. Я погружаю его в искусственный сон, анестезиолог специально подсоединяет к аппаратуре, и эндоскопом через нос смотрю, проверяю каждый уровень, который коллаптируется. В каком месте есть коллапс, в каком месте начинается вот эта вибрация. И в соответствии с тем уровнем, на котором я вижу проблему, я применяю тот или иной метод хирургической коррекции. То есть я вижу, что это очень интересная отрасль отоларингологии, которая тоже бурно развивается в связи с внедрением новых технологий и новых методик. И, очевидно, с течением времени будут другие опции, другие возможности предложить что-то пациентам. Ну и, наверное, самое главное, что мы хотим сообщить сегодня с экрана телевизора, что проблему-то можно решить. Нужно только подойти вплотную. Чтобы открыть дверь, нужно как минимум до нее дойти. Да, захотеть до нее дойти. Захотеть до нее дойти. Ну и в заключение, доктор, скажите нам вообще, как дальше жить? Ну, стараться радоваться жизни. Стараться радоваться жизни, говорит доктор Максим Соколов. А мы с вами прощаемся. Радуйтесь жизни, радуйтесь солнцу, радуйтесь морю, воздуху, радуйтесь пище, радуйтесь эмоциями других. Ни в чем себе не отказывайте, но при этом не забывайте, здоровье не купишь, его надо беречь. Пока.